Всем привет! Сегодня мы вяжем зверотапки. Отличный подарок к Новому году. Длина стопы у ребенка 19 сантиметров. Я вырезала шаблонную стелечку 23 сантиметра. С учетом, может быть, теплого носочка, ну и может быть и на вырост. Основная пряжа у меня детская новинка от торговой марки Пехорка. 50 грамм 200 метров. Вот что осталось от одного мотка. То есть расход совсем небольшой. Белая пряжа это вот какая-то у меня неопознанная пряжа. Но по толщине она такая же, как вот основная. Ну и совсем немножко черное ушло. И зеленой пряжи совсем грамулька вот на глазки. То есть расход невелик. Если вам надо сделать морду на какую-то большую ножку, скажем, взрослому человеку, то нужно взять пряжу большего размера. Вот это вот у меня заготовка. Видите, да, какая она по величине? Это у меня пряжа Alize Baby Best. 90% акрила, 10% бамбука. И я думаю, что это подойдет вполне на 37 размер. Если нет, потому что она еще не связана, точно не могу сказать, просто добавлю рядов здесь. И, соответственно, здесь. В самой мордочке менять ничего не буду. Для подошвы я воспользовалась вот такой покупной стелечкой. Она очень мягкая и очень легко прокалывается цыганской иглой. Для укрепления подошвы у меня кусок кожи есть. Это у меня кожа от старого сапога. И понадобится кусок какого-то материала плотного, тоже для стелечки. Можно все это не делать. Просто купить тапочки и сверху пришить мордочку. Можно купить уже готовую подошву. Ну и сделать тоже тапочки. Тоже будет все это неплохо. Ну, я конструировала из подручных средств. Вот такие вот у меня зверотапки получились. Вяжем. Крючок у меня 1,5 мм. Вязание начинаем с молочного цвета пряжей. В кольцо амигуруми 5 столбиков. Вяжем поворотными рядами, колечко не замыкаем. Затягиваем кольцо. Воздушная петля, поворот. В первую петлю делаем прибавку. Раз, два, в одну петлю. 3 столбика. В крайнюю петлю делаем прибавку. Раз, два, в одну петлю. Воздушная петля, поворот. Третий ряд, прибавка. Раз, два, в одну петлю. 2 столбика. Прибавка. Раз, два, в одну петлю. 2 столбика. В крайнюю петлю делаем прибавку. Раз, два, в одну петлю. Воздушная петля, поворот. Столбик. Вытягиваем петлю, оставляем ее временно. Берем черную нить. В следующую петлю провязываем один фиксирующий столбик. Мы его не считаем. Он для того, чтобы нитка держалась. И начиная с этой же самой петли провязываем 5 столбиков. Этот хвост можно сюда завести и сразу его провязывать, чтобы он не мешался. Раз, два, 3, 4, 5. Фиксирующая воздушная петля. Какое-то количество ниточки мы вытягиваем. Обрезаем хвост. Теперь его тоже можно вот так вот уложить сюда и провязывать вместе с ним, чтобы он там не болтался, не мешался. Можно? Нет. Теперь вяжем поверх этих черных, поверх черной дорожки. Вернулись в белую петлю и поверх черной дорожки до конца ряда провязываем 9 столбиков. 5 столбиков, которые провязали черным.
и 4 столбика по белому полотну. Воздушная петля, поворот. Пятый ряд, прибавка. Раз, два в одну петлю, 3 столбика, 2 прибавки, раз, два в одну петлю, раз, два в следующую петлю, 3 столбика, прибавка, раз, два в одну петлю, воздушная петля, поворот. Шестой ряд, 1 столбик, снова вытягиваем петлю, ее оставляем, берем черную ниточку, в следующую петлю провязываем 1 фиксирующий столбик, его не считаем, начиная с этой же самой петли провязываем 7 столбиков черной пряжей. Воздушная фиксирующая петля, ниточку обрезаем, возвращаемся в белую петлю и провязываем сначала по черному, потом по белому полотну до конца ряда 13 столбиков. Воздушная петля, поворот, 7 ряд провязываем без изменений 14 столбиков. Воздушная петля, поворот, 8 ряд вяжем 1 столбик, снова оттягиваем петлю, точно так же, как и прошлые ряды, черные провязываем, сначала фиксирующую делаем петлю и начиная с этой же самой петли провязываем черной пряжей 9 столбиков. Фиксирующую воздушную петлю обрезаем и до конца ряда провязываем 13 столбиков. Теперь, не поворачивая работы, воздушную петлю мы тоже не делаем. Нужно обвязать вот по этой стороне выпуклой 16 столбиков. Начинаем провязывать с этой же самой петли, на которой мы закончили работу, с этой же самой петли. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 8 петля. Получается вот самое начало, где мы делали петлю амигуруми. Вот это будет 8 петля. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 петля, это первая петля. Первая петля вот этого вот ряда. Вот она. Это будет 16 петля. В нее провязываем, делаем фиксирующую петлю воздушную, ниточку обрезаем. Это у нас одна щечка. Вяжем вторую. Вторая щека в кольцо амигуруми, 5 столбиков. Затягиваем колечко, делаем воздушную петлю, поворачиваем работу, второй ряд в первую петлю прибавка, раз, два в одну петлю, 3 столбика. В крайнюю петлю делаем прибавку, раз, два в одну петлю, воздушная петля, поворот, третий ряд прибавка, раз, два в одну петлю, 2 столбика, прибавка, 2 столбика, в крайнюю петлю делаем прибавку, раз, два в одну петлю, воздушная петля, поворот, 4 ряд, 4 столбика, оттягиваем петлю, берем черную ниточку, делаем фиксирующую в следующую петлю, фиксирующую 1 столбик, начиная с этой же самой петли провязываем 5 столбиков черной пряжей. Воздушная петля, ниточку обрезаем и до конца ряда провязываем 6 столбиков, 5 по черному и 1 столбик в крайнюю петлю. Воздушная петля, поворот, 5 ряд, прибавка, раз, два в одну петлю, 3 столбика,
2 прибавки, раз, 2 в одну петлю, раз, 2 в другую петлю, 3 столбика. В крайнюю петлю делаем прибавку, раз, 2 в одну петлю, воздушная петля, поворот. 6-й ряд, 6 столбиков. Вытягиваем петлю, временно откладываем. В следующую петлю набираем черную, фиксирующий столбик. Черной пряжей с этой же самой петли провязываем 7 столбиков. Воздушная фиксирующая петля, ниточку обрезаем. Возвращаемся в белую нитку, в белую петлю и поверх черной сначала и потом в крайнюю в одну белую провязываем до конца ряда 8 столбиков. Воздушная петля, поворот, 7-й ряд провязываем 14 столбиков без изменений до конца ряда. Воздушная петля, поворот, 8-й ряд, 4 столбика. Вытягиваем петлю, берем черную нить, 1 столбик фиксирующий у нас. С этой же самой петли провязываем черной пряжей 9 столбиков. Воздушная фиксирующая петля, ниточку обрезаем, возвращаемся в белую петлю и провязываем до конца ряда 10 столбиков, 9 и 1 столбик в крайнюю петлю. Не поворачивая работы, воздушную петлю уже не делаем. Начиная с этой же самой петли обвязываем вот эту вот часть длинную. Обвязываем так же, как и прошлую щечку. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8-я вот в эту вот петлю, которую мы начинали вязать. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 и 16 у нас первая петля. Прокладываем маркер и начинаем вязать по кругу, начиная с этой же самой петли, которую уже провязывали. 25 столбиков вяжем. У нас до конца ряда, до того маркера, который мы ставили, остается 5 свободных петель. Теперь мы берем первую нашу щечку от хвостика справа. Отсчитываем 11 петель и вязать будем с 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Вот она у меня 12 петля. В нее я вставляю крючок. Эта вот петля у меня здесь так и есть на крючке. Будем соединять теперь эти щечки вместе. В 12-ю ввела крючок и вяжу, начиная с нее по кругу 24 столбика. Вот 12 провязала, надо 24. 12 провязала, вот хвостик у меня, завожу его назад. И чтобы вот в провязанную петлю уже, вот этого вот она где петля. Здесь будьте внимательны, а то лишняя петля образуется. Вот сюда не вяжем, вот в открытые только петли провязываем. Это 13 петля. 24 провязала, вот у меня здесь 5 открытых петель. И с этой стороны 5 петель. Нужно соединить вот так щеки вместе и провязать эти 5 петель вместе. Вот она, где первая петля, она будет слева от маркера, если у меня работа на себя повернутая наизнанку, вот она. Вот петля и вот петля.
Провязываем их вместе. 5 петель у нас. Раз, 5 столбиков. 2, 3, 4, 5. И шестой столбик нужно провязать в уже провязанные петли. Вот эти петли соединить, чтобы у нас там дырки не образовалось. Вот эти вот 2 петли, которые были провязаны у нас там на той стороне, их тоже нужно провязать одной петлей. Делаем фиксирующую петлю, ниточку обрезаем. Щечки у нас готовы. Теперь будем уже вязать рыжей пряжей. Вот смотрите, нужно отсчитать от маркера, который мы выставляли, отсчитать 12 столбиков по правой стороне. Начинать будем с 13. Вот там, где петля с маркером, ее мы не считаем. Считаем пустую петлю. Вот эту не считаем. Вот она маркером закрыта. Вот она петля. Вот с нее мы начинаем отсчет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Вот она, 13 петля. С нее мы будем вязать. Сначала фиксирующую петлю рыжей пряжей. Ее не считаем, помните, это просто для фиксации она нам нужна. И провязываем, начиная с этой же самой петли, 11 столбиков. И вот у нас где оказался крючок. Вот 2 столбика между щечками. Один к правой относится, другой к левой. Если вот здесь все правильно отсчитали, то вот здесь оказалось вязание. Вот 2 петли, это середина. Нужно сделать в каждую петлю из этих 2 3 полустолбика с накидом. Это совсем не то, что столбик с накидом. Сначала делайте накид, вытягиваете петлю. И теперь следующую провязываете все 3 сразу. Это был полустолбик с накидом. Раз, накид. Вытягиваем одной петлей. 2, 3. Мы провязали 3 полустолбика с накидом в одну петлю. В следующую петлю тоже провязываем 3 полустолбика с накидом. Раз, 2, 3. И дальше по щечке 11 столбиков. Воздушная петля, поворот. 11 ряд, 11 столбиков. Оттягиваем петлю, временно откладываем ее. Набираем черной пряжей. Сначала делаем фиксирующую петлю. Хвост на себя. Начиная с этой же самой петли провязываем 6 столбиков. Воздушная петля. Ниточку обрезаем. Берем белую ниточку, в черную петлю, в первую, белой ниткой делаем фиксирующий 1 столбик. Начиная с этой же самой петли, поверх черной, только поверх черной вяжем 6 столбиков. Фиксирующая воздушная петля, ниточку обрезаем. Возвращаемся в рыжую. И до конца ряда провязываем 17 столбиков. Сначала вяжем в 6 вот этих вот белых петель. Хвосты на себя. 6 петель провязаны и 11 столбиков до конца ряда. 6, 7 вот она петля. И вот эту петлю надо потуже провязать, чтобы у нас дырки здесь не оказалось. До конца ряда провязываем без изменений. Воздушная петля, поворот. Вот что у нас получилось. 12 ряд. 2 столбика, 7 прибавок.
В каждую из 7 следующих петель провязываем по 2 столбика. 1, 2, 1 прибавка. 1, 2, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 4. 1, 2, 5. 1, 2, 6. 1, 2, 7. 5 воздушных петель. Петли сильно не затягивайте, средней слабости делайте. 1, 2, 3, 4, 5. Отсчитываем 10 столбиков и вязать будем в 11. 10 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот она, 11 петля. Начиная с нее делаем 7 прибавок. Провязали одну петлю, провязали вторую петлю. Это была первая прибавка, и еще надо сделать 6 прибавок. И 2 столбика. 1, 2. Воздушная петля, поворот. Ряд у нас 13. Провязываем 16 столбиков. И у нас крючок оказался около вот этих вот воздушных петель, которые мы 5 делали в прошлом ряду. Мы их провязывать не будем. Они нам служат для того, чтобы образовать складку. Мы не провязываем. Провязываем вот эти вот отложенные петли. Вот эти вот, которые мы не вязали в прошлом ряду. Их у нас здесь 10. Провязываем их, 10 петель. И 16 петель, те, которые мы вязали в прошлом ряду. Получается вот те, которые у нас слева от воздушной цепочки. Вот она первая петля. Здесь не заплутайте. 16 петель до конца ряда. Воздушная петля, поворот. 14 ряд. 2 столбика. Откладываем временно петлю, берем черную ниточку, в следующую петлю фиксирующий столбик, начиная с этой же петли провязываем 6 столбиков. Фиксирующая воздушная петля, ниточку обрезаем, возвращаемся в петлю и провязываем 32 столбика. Петлю вытягиваем черной пряжей. Первая фиксирующая. Начиная с этой же самой петли, провязываем 6 столбиков. Воздушная петля, вытягиваем. Ниточку обрезаем. До конца ряда 8 столбиков. 6 петель по черному. И 2 крайние петли по рыжему полотну. Воздушная петля, поворот. 15 ряд провязываем 42 столбика до конца ряда без изменений. Воздушная петля, поворот. 16 ряд, 8 столбиков. Пропустить 8 петель, вязать будем с 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вот она у меня 9. Работа от себя, вот эта вот складка туда. 10 столбиков провязываем. Снова отступаем 8 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вот она, от себя складку эту. До конца ряда 8 столбиков. Воздушная петля, поворот, 17 ряд, 8 столбиков. Теперь 8 столбиков по отложенным петлям, по вот этим вот. 8 провязываем. 10 столбиков, которые мы вязали в прошлом ряду. Снова 8 столбиков по отложенным петлям. И 8 столбиков, которые мы вязали в прошлом ряду, до конца ряда провязываем. Воздушная петля, поворот.
вот что у нас получилось. Мы провязали вот так, получается, зигзагом все петли. У нас теперь 18 ряд, провязываем 8 столбиков. 5 убавок. Убавки у нас идут по складке. Вот. 5 убавок. Раз, 2 вместе провязали. Здесь тоже петли, смотрите, не теряйте. 2, 2 вместе. 3, 2 вместе. 4, 2 вместе. И 5, 2 вместе. Вот они где. Мы провязали 5 убавок. Шесть столбиков. Снова делаем 5 убавок. 2 убавки у нас, вернее, одна убавка, 2 петли у нас здесь, вот они, очевидные. Одна убавка. И 4 убавки у нас вот здесь вот, по вот этой вот складке. 2 убавка. 3 убавка. 4 убавка. И 5 убавка. И здесь у нас остается 8 столбиков, мы их просто провязываем до конца ряда. Воздушная петля, поворот. 19 ряд провязываем просто до конца ряда 32 столбика, без изменений. Воздушная петля, поворот. 20 ряд. 2 столбика. Вытягиваем петлю черной в следующий столбик, фиксирующую петлю, и начиная с нее же провязываем 6 столбиков. Фиксирующая воздушная петля, ниточку обрезаем, возвращаемся в рыжую петлю и провязываем 22 столбика. Сначала по черной, потом по рыжему. Всего 22. Ниточку вытягиваем в следующую петлю черной пряжей, фиксирующий столбик. И начиная с этой же петли провязываем 6 столбиков. Воздушная фиксирующая петля, ниточку обрезаем, возвращаемся в рыжую петлю. И до конца ряда 8 столбиков, 6 и 2. Воздушная петля, поворот, и 21 ряд вяжем без изменений 32 столбика. Воздушная петля, поворот, 22 ряд сложный, поэтому потихоньку. 2 столбика. Вытягиваю. Берем белую пряжу со следующей петли. Сначала делаем фиксирующий столбик. И начиная с этой же самой петли провязываем 7 столбиков. Делаем 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаем 14 петель. В 15-ю завожу крючок, провязываю 7 столбиков, воздушная петля, ниточку обрезаем, берем черную пряжу, начиная со второй петли, первую петлю пропускаем, та, которая у нас была фиксирующая, воздушная, мы ее вообще не считаем. Вот из 7 петель первую пропустили, завожу крючок во вторую петлю черной пряжей, фиксирующий столбик 1, провязываю 7 столбиков, 1, 2, 3, 4,
5, 6, а 7 столбик в рыжую петлю, в рыжую открытую петлю, 7, вот сюда. Хвост мешает. 7, вот сюда. 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаем 12. В 13 будем вязать. 13 это вот она, первая рыжая петля. Вот с нее начинаем. Провязываем 7 петель. 1. Вторая петля, это петля белая. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Делаем воздушную фиксирующую петлю, ниточку обрезаем. У нас здесь осталась одна белая петля. Возвращаемся в рыжую петлю. Провязываем 2 столбика. 1 столбик белой петли, 1 столбик черной петли. 2 столбика провязали. Делаем 10 воздушных петель. Петли не затягиваем, нам потом по ним вязать. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пропускаем 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вот она, 6-я. С нее начиная будем вязать 14 столбиков. Первый столбик, вот он, в эту черную петлю. Следующие петли по рыжей стороне у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, а 14-я петля будет в черную петлю. Вот сюда. 14. 10 воздушных петель. Пропускаем 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Это получается крайняя черная петля. В нее провязываем столбик 1. В белую петлю провязываем столбик 2. Хвосты туда-назад. И 2 петли, которые вот у нас здесь, рыжие. 1 и 2. Такой сложный ряд. Вот так вот у нас получилось. И ниточку мы обрезаем, делаем воздушную петлю фиксирующую и нить обрезаем. Теперь будем вязать вот отсюда, вот, по этому рыжему боку. Сюда вставляю крючок, получается между рядами. Делаю фиксирующую воздушную петлю. Начиная с этой же самой петли, по вот этому боку, не доходя до петель открытых, которые явные, вот здесь провязываем 12 столбиков. 1. Начиная с этой же самой петли. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Теперь провязываем 4 вот эти вот петли, которые вот у нас очевидные. Их провязываем. 1,
2, 3, 4. 10 петель по цепочке. Провязали 10 по цепочке и 2 петли вот уже по полотну провязываем. Раз, по рыжему, и 2. Воздушная петля, поворот, 10 прибавок. В каждую из 10 петель провязываем по 2 столбика. 10 прибавок. 6 столбиков. Воздушная петля, поворот. 25 ряд, 6 столбиков. 10 убавок. Воздушная петля, поворот. 26 ряд, провязываем 14 столбиков без изменений. Этот ряд не законченный, у нас здесь вот остаются 2 петли. Воздушная петля, поворот. 27 ряд, 13 столбиков. Воздушная фиксирующая петля, ниточку вытягиваем, обрезаем. Такая вот бровка у нас получилась. Теперь будем вязать бровку с другой стороны. Для этого мы переворачиваем работу и будем вязать теперь по этой стороне. Точно так же между рядами сначала делаем белой пряжей фиксирующую петлю. И начиная с этой же самой петли провязываем по боку 12 столбиков, начиная с этой же самой. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Теперь 4 петли, те, которые у нас вот они очевидные, до воздушной цепочки. Вот от хвостика получается. Вот хвостик, где мы закончили работу, вот она получается. Первая петля. Раз, 2, 3 и 4. И 10 петель по воздушной цепочке провязываем. И 2 столбика по полотну. Раз, 2. Воздушная петля, поворот. Проверьте себя. Если все правильно сделано, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. 10 рыжих открытых петель должно быть от белой до белой части. От одной бровки до другой. 10 петель здесь. 29 ряд, 10 прибавок. 6 столбиков. Воздушная петля, поворот. 30 ряд, 6 столбиков. 10 убавок. 10 раз провязываем по 2 вместе петли. Воздушная петля, поворот. 31 ряд, 14 столбиков. Воздушная петля, поворот. 32 ряд, 13 столбиков. Воздушная петля, поворот. 33 ряд, 13 столбиков. И нужно провязать 53 столбика только по открытым петлям. Что значит открытые петли? Вот сейчас у меня крючок, вот он где.
Вот здесь вот, я понимаю, что большое расстояние, но вязать в него не надо. Только открытые очевидные петли. Вот они, здесь 2 петли. Дальше вот они, где петли идут. Здесь тоже вот заканчивается, вот она у меня, одна петля от рыжей части. Вот она, следующая петля. Вот провязанную, да, не надо. Провязываем 53 столбика только по открытым петлям. Вот, раз, два. Сюда тоже в промежуток не вяжем. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Вот она где 15. Просто потуже немножко стягивать. 15. 15 это первая от чеки у меня петля. Здесь тоже не ошибиться, в провязанную петлю не попасть. И здесь, когда по следующей стороне будете провязывать, вот от рыжей части петля, которую мы провязывали, 12 здесь петель, вот она. А следующая петля вот где. То есть провязываем вот эту, а потом провязываем вот эту. Между рядами петель не делаем, только в открытые петли провязываем. 51, 52, 53. Вот сюда не вяжем. Вот сюда уже не вяжем. 53 у нас должно закончиться вот на этой стороне. Видите где? Делаем фиксирующую воздушную петлю, ниточку обрезаем. Берем рыжую нить. От хвостика в пятую петлю. Раз, два, три, четыре. Вот она у меня пятая. В нее вставляю крючок. Рыжей пряжей делаю одну фиксирующую петлю. Начинаю с нее же, буду вязать 5 столбиков. Раз, два, три, 4, 5 до хвостика. Хвостик туда назад. Теперь по вот этому скосу до рыжей части нужно провязать 7 столбиков. Начиная с этой же петли буду вязать. Просто я ее сюда вот так наклоню. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 по скосу провязала. Теперь делаем убавку. Убавка у нас из рыжих петель. 2 вместе рыжие провязали. 6 столбиков рыжих. Раз, два, не туда, вот он. 2, 3, 4, 5, 6. 2 рыжих столбика, 2 рыжих петли у меня осталось. Делаем убавку из них, провязываем вместе. Теперь снова по скосу до вот этой открытой петли нужно провязать 7 столбиков. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Ну, я в нее же и провяжу, только вот так сбоку. 7. И 5 столбиков уже по открытым петлям, но в эту же самую петлю, которая вот закончилась у меня 7, в нее же провяжу. Раз, два, 3,
4, 5. Воздушная петля, поворот. 35 ряд, 8 столбиков. 3 убавки. 3 раза надо провязать по 2 вместе. Раз, убавка, 2, убавка, 3, убавка, 4 полустолбика с накидом. Раз, полустолбик с накидом, 2, полустолбик с накидом, 3 и 4. 4 полустолбика с накидом провязали. 3 убавки. Раз, 2 вместе, 2, 2 вместе, 3, 2 вместе. И до конца рыжего ряда 8 столбиков. Воздушная петля, поворот. 36 ряд, 3 столбика. Оттягиваем петлю, берем черную пряжу, следующую петлю, фиксирующий столбик. Начиная с этой же самой петли провязываем 4 столбика. Раз, 2, 3, 4. Воздушная петля, ниточку обрезаем. Возвращаемся в петлю рыжую. Провязываем 5 столбиков. 4 по черному, 1 в рыжую. Вот сюда 5. 5 убавок. 5 раз провязываем по 2 вместе. Раз, 2, 3, 4, 5. 1 столбик. Петлю оттягиваем. Берем черную. В следующую петлю делаем фиксирующий столбик. Начиная с этой же петли провязываем 4 столбика. Воздушная фиксирующая, нить обрезаем. Возвращаемся в петлю рыжую. И до конца ряда провязываем 7 столбиков, до конца рыжего ряда. Вот что сейчас получилось. Ставим маркер. И не поворачивая работу, сразу в белую петлю. Сюда не провязываем никуда, сразу в белую. Вот она. Вот провязанная петля, вот она. 5 столбиков. Раз, 2, 3, 4, 5. Вытягиваем петлю, берем черную ниточку. В следующую петлю делаем фиксирующий столбик. Начиная с этой же самой петли провязываем 10 столбиков черной пряжей. Воздушная фиксирующая петля, ниточку обрезаем. Возвращаемся в рыжую. И провязываем 46 столбиков. 10. Сначала по черному, потом остальные столбики провязываем уже по белому полотну. 46 столбиков вяжем. Оттягиваем петлю. Вот этот маркер, он тоже уже не нужен. Его вытягивайте, чтобы не мешался. Оттягиваем петлю. В следующую петлю набираем черной пряжей. Фиксирующую петлю. Фиксирующий столбик. Начиная с этого же самого столбика провязываем 10 столбиков черной пряжей. Если все правильно сделали, то 10-я петля будет вот как раз справа от хвостика. 10-я черная петля. Вот.
воздушную фиксирующую, обрезали, возвращаемся в рыжую, поверх черному вяжем 10 столбиков. Этот маркер нам тоже не нужен, мы его убираем. У нас больше маркеров здесь нет нигде. Теперь у нас 38 ряд, и мы переходим вот на эту уже, на лоб, грубо говоря, да? Вот она, где у нас петля. Нам нужна первая петля, вот она аж где, перейти сюда. Поэтому ее мы вяжем потуже. Вот она, первая петля. А нам нужно провязать 35 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. А 9 петля, вот она рыжая. Тоже потуже. 9, 10. И еще 25 петель. 10 провязали, еще 25. Нам всего 35 нужно провязать. Если все верно провязано, то 35 петля, вот она у меня получается, заходит на черную петлю, да, вот если рядом ниже будет черная, вот она где. Воздушная петля, поворот. И провязываем еще 3 ряда по 35 петель. Мы провязали 38 ряд, 39, 40, 41. Вот здесь вот окажется у нас крючок. Провязываем без изменений еще 3 ряда. В эту сторону, назад и опять в эту сторону. Мы провязали еще 3 ряда по 35 столбиков, и у нас крючок оказался здесь вот справа. У нас 42 ряд. Вяжем 2 столбика. Ниточку оттягиваем. Берем черную ниточку. В следующую петлю делаем 1 фиксирующий столбик. В эту же самую петлю провязываем. Нам нужно провязать черной ниткой 31 столбик. Вяжем. Воздушная фиксирующая петля, ниточку обрезаем. Если все правильно сделали, то у нас до конца ряда 2 столбика рыжих остается. Возвращаемся в рыжую петлю. И начиная по черному вяжем, и потом заканчиваем 2 вот этими вот рыжими столбиками. Провязываем 33 столбика. Воздушная петля, поворот. И провязываем 2 ряда по 35 столбиков. Это у нас будет 43 провязываем в одну сторону и 44 в другую сторону. 44 ряд провязали, воздушную петлю уже не делаем и работу не поворачиваем. Теперь нам нужно до вот этих открытых петель по вот этому краю ровному провязать 6 столбиков. Можно начинать, наверное, с этой же самой петли. Да, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 55 столбиков по прямой уже вяжем. Ну, не по прямой, по кругу, но вяжем по вот этим петлям очевидным 55 столбиков. Мы провязали 55 открытых петель, и теперь снова по вот этому краю нужно провязать 6 столбиков. По открытому, там где петель у нас нет, 6 столбиков вяжем. 1, 2, 3, 4, 5, и ну и 6 провяжем в эту же самую петлю. 6. Воздушная петля, поворот. Вот такая маска получилась, и теперь будем вязать вот по этой стороне туда и обратно. Нам нужно провязать 4 ряда. Мы делаем воздушную петлю, здесь поворачиваем работу
И вяжем с 46 по 49 туда и обратно. 4 ряда вяжем. У нас здесь 67 петель. 67 провязали 1 ряд, воздушная петля, поворот, вяжем в обратную сторону. И так 4 раза. 46, 47, 48 и 49 ряд. Провязываем 4 ряда туда и обратно. Между рядами делаем воздушную петлю. В 49 ряду уже не делаем воздушную петлю и работу не поворачиваем. Вот 49, 4 ряда мы провязали туда-назад. Вот где у нас справа оказалась петля. И теперь 1 ряд нам нужно провязать по этой вот стороне. Открытых петель у нас здесь 35. Нам нужно провязать 41 петлю. Получается, по вот этому вот месту, где нет петель, провязываем 3 столбика, 3, 35 и снова 3 столбика. Работу заканчиваем, нить обрезаем. Коротко, сильно не режьте. Чуть подлиннее пусть будет. Вот провязываем здесь 3, раз, 2, 3. Потом 35 по открытым петлям. И 3 петли по краю. Раз, 2, 3. И делаем фиксирующую петлю. И прям подлиннее можно оставить ниточку. Потом лучше мы ее привяжем и будем вязывать в подошву. Пусть подлиннее чуть-чуть будет. Так, вот такая маска на сейчас у нас получилась. Вот это вот все уродство, пусть вас не смущает, мы его будем закрывать. Так, теперь нам нужно связать глазницы черной пряжей по кругу глазницы. Нужно набрать 18 петель. По черному, по рыжему набираем 18. Прокладываем маркировочную ниточку и вяжем еще 3 ряда по 18 столбиков со 2 по 4. 5 ряд столбик убавка, повторить 6 раз. 6 ряд 6 убавок. 6 раз провязать по 2 вместе петли. И нужно вытянуть ниточку для пришивания. Мы будем делать... Там дырочка, ничего, пусть остается. Можно стягивать, можно нет. Все равно эта глазничка у нас вовнутрь уйдет. Мы будем пришивать сам глазок к ней. Ниточку на обратную сторону вытянуть. Вот такая глазничка. Точно такую же следует здесь сделать со вторым глазиком. Теперь мы будем вязать белки. Вот белки у меня будут зеленого цвета. Желтый очень хорошо подойдет, но не сильно яркий, наверное. В петлю амигуруми 6 столбиков. И вот затягивать сильно эту петлю не нужно. Послабже ее сделай. Вот так. Пусть дырочка небольшая будет. Прокладываю маркировочную ниточку. И второй ряд у нас 6 прибавок. В каждую петлю провязываем по 2 столбика. Почему я сказала сильно не затягивать? Потому что я буду вставлять глазки на безопасном креплении. Вот этот стерженек, он у меня толстый. Если вы будете глазки вышивать, затягивайте сильно. Вот, берем хвостик и тянем на себя. Если это будут какие-то глазки на безопасном креплении, так, чтобы потом стержень входил в глаз и не рвал вам полотно. Вяжем 3 ряд, столбик прибавка, повторяем 6 раз. И я вяжу на изнанку. Здесь рельеф большой, здесь меньше рельефа на изнаночной стороне. Поэтому у меня работа будет идти от себя. Эта часть у меня будет сюда отходить, выпуклая. Лицевая будет внутри. 3 ряд вяжем столбик, прибавка, повторяем 6 раз. 4 ряд
по кругу провязываем 18 столбиков без изменений. Так, теперь откладываю свое вязание. Отсюда маркер уберу. Вставляю глаз и закрываю. Не знаю, как эта часть называется, но вот на нее я закрываю. На вот эту самое безопасное. Господи, как тяжело это дается, но надо это сделать. О, получилось. Вот. Продолжим вязание. У нас 5-й ряд. Вяжем столбик убавка, повторяем 6 раз. В 6-м ряду надо сделать 6 убавок, но кроме этого нам надо еще и наполнить этот зеленый белочек. Поэтому я сделаю 3 убавки. Раз, два, три. И пока отверстие у меня позволяет, сейчас я отложу вязание, заполню наполнителем этот белочек. Достаточно туго я заполню, да, прям распределяю по краям от штырька от этого. Заполню, а потом сделаю еще 3 убавки, петли стяну, и как бы на этом вот белочек будет завершен. Так вот, петли я стянула, ниточку эту обрезаю. Ее можно покороче обрезать. То, что здесь вот сзади просвечивает у меня наполнитель, вообще не принципиально, потому что у нас этот глаз будет туда вовнутрь уходить и пришиваться. Поэтому там нам особой красоты не нужно. Это будет выглядеть вот так. Теперь берем иголку, ставим глаз, как нам нужно. Чтобы не косил, не кривил, стараемся делать ровно. Если косо, то по вашей задумке, чтобы он косил, а не потому, что он вдруг внезапно ушел. Поправляем, смотрим, как у нас, вот, чтобы ровненько все это было. Набираем вот эту ниточку, которая у нас осталась, и по кругу прошиваем глаз. Выводим вот так вот ниточку сюда в край и по краю просто стежками по кругу прошиваем, стараясь так, чтобы у нас этот зеленый, в моем случае белок, никуда не сполз, иначе мы его неправильно пришьем и будет косой тигр. Точно так же оформляем второй глаз. Сначала делаем саму глазничку черным, потом делаем белок, какой у вас цвет будет. Не забываем вставлять глазки эти безопасные. И точно так же пришиваем. Такая мордочка получилась. Теперь нужно делать вставку, чтобы прикрыть это безобразие и чтобы оно нам фиксировало все наши вот эти вот складки и выпуклости. Рыжей пряжей основной будем делать вставку. Набираем 16 воздушных петель, петли мы не затягиваем сильно. Вязать будем поворотными рядами. Начинаем со второй от крючка, провязываем в обратную сторону 15 столбиков. Воздушная петля, поворот, второй ряд прибавка в первую петлю, 13 столбиков. В крайнюю петлю делаем прибавку. Воздушная петля, поворот. И третий ряд вяжем без изменений 17 столбиков. Воздушная петля, поворот. Четвертый ряд прибавка, 15 столбиков. В крайнюю петлю делаем прибавку. Воздушная петля, поворот. Пятый ряд вяжем 19 столбиков без изменений. Воздушная петля, поворот. Шестой ряд прибавка.
17 столбиков, в крайнюю петлю прибавка, воздушная петля, поворот, 7 ряд, 21 столбик без изменений, воздушная петля, поворот, 8 ряд, прибавка, 19 столбиков, в крайнюю петлю делаем прибавку, воздушная петля, поворот, 9 ряд, 23 столбика, воздушная петля, поворот, 10 ряд, прибавка, 21 столбик, в крайнюю петлю делаем прибавку, воздушная петля, поворот, 11 ряд, 25 столбиков, воздушная петля, поворот, 12 ряд, прибавка, 23 столбика, в крайнюю петлю делаем прибавку, воздушная петля, поворот, 13 ряд, 27 столбиков, воздушная петля, поворот, 14 ряд, прибавка, 25 столбиков, и в крайнюю петлю делаем прибавку, воздушная петля, поворот, 15 ряд, 29 столбиков, воздушная петля, поворот, 16 ряд, прибавка, 27 столбиков, в крайнюю петлю делаем прибавку, воздушная петля, поворот. И теперь у нас здесь в ряду 31 столбик, 31 петля. И нужно провязать 13 рядов с 17 по 29. Просто поворотными рядами, туда и обратно, по 31 столбику в каждом ряду. Между рядами, перед поворотом, всегда делаем воздушную петлю. 29 провязали, оставили длинную нить для пришивания и обрезали. Получилась вот такая деталь. Эту деталь нам нужно пришить, чтобы закрыть вот это вот безобразие все. Сначала пришиваем, распределяя немножко, отходя, даже не немножко. Здесь у нас было 35 петель, даже заходя вот сюда, здесь у нас 31, чтобы немножечко оно собирало вот это вот место. И надо пришить к вот этому ряду, который под черным рядом, к рыжему. Вот так, чтобы было симметрично по вот этим полоскам. И ориентируясь так, чтобы вот эта вот сторона у нас потом дальше уходила и подшивалась по рыжим вот этим вот петельчикам. Вот так вот сюда. То есть получается вот он ряд у меня. Вот так вот сюда я пришью. Понятно, да, надеюсь? То есть прикладываю так, чтобы у меня здесь был вот сюда вот он уходил. Вот так. В общем, вот сюда я втыкаю. Буду пришивать. Верхний край пришила. Теперь укладываю аккуратно посередине щечек, чтобы вот это вот у меня, я здесь смотрю середина, здесь середина, и подколю, чтобы не съезжала работа. Вот так. Эти хвосты все там пусть остаются внутри. И теперь нужно подшить по вот этому рыжему ряду, который у нас от цветных рядов идет. Вот по нему нужно
подшить эту вкладку. Теперь уже на прокол не буду подшивать, просто прихватывая здесь крайние петли и тот ряд, который наметила. Теперь смотрите, я пришила вот с двух сторон, получается, здесь и здесь этот кармашек. Теперь нужно наполнитель подпихнуть под брови, вот сюда вот в нос, под вот эти вот дорожки, которые мы вязали. Заполнить наполнителем, потому что иначе у нас будет заваливаться мордочка вовнутрь. Обязательно нужно подпихнуть туда наполнителя. Вот сюда вот в нос заполняем. И вот сюда вот заполняем под брови. Прям хорошенечко вот здесь туда под эти вот под яблоки глазные заполняем. Сюда не надо. И в щеки тоже добавляем наполнителя, хорошенько распределяя туда вот в эти вот светлые части глазничек. Так. Вот сюда не забываем, в складки, чтобы у нас потом морда не заваливалась вовнутрь, а была все-таки фактурная. Заполнила мордашку наполнителем. У меня это синтепон. Теперь аккуратненько, чтобы это все у меня не съехало. Сначала нужно зашить вот этот кармашек, а потом по частям немного прошить иголкой, чтобы потом у нас наполнитель этот никуда не упрыгал, чтобы можно было тапки постирать спокойно и все оставалось на своих местах. Сшиваем вот эту часть, уже закрываем ее. Теперь нужно прошить вокруг глазниц прям вот так на прокол, чтобы там синтепон, который мы заполнили, наши выпуклые части, чтобы он потом никуда не съехал. Слишком часто можно не наполнять, не прошивать. И сам вот этот глаз, чтобы он тоже никуда у меня не выскакивал. Вот так получается. По кругу я его подшила. Эта ниточка у меня уже короткая. Сейчас я сделаю узелок и буду подшивать другие части. Теперь прошью вдоль переносицы. Точно так же. Просто стежками на прокол. Не попадая в эту петлю, которая вот у нас перетяжки. Пусть они остаются так. Здесь можно посильнее, разъединяя носик и щечки.
я прошила вокруг глаз, прошила переносицу или нос, как это вот эту часть. Теперь нужно по щекам пройтись. Все-таки у меня там уполз наполнитель, поэтому нужно его поправить, чтобы вот здесь его не было, этого наполнителя, только по белым частям был. И прошить по рыжему вокруг одной щечки, потом спуститься вот здесь вот вниз, хорошенько стягивая, прошить это местечко под носиком, разделяя щечки напополам. Здесь туго прошить. Теперь вернуться по этой дорожке вверх и прошить вот эту часть. И ниточку закрепите, как бы вот вся наша вышивка готова уже. Мордашка готова. Теперь будем делать ушки. Вяжем ушко. Ушко. Обе детали вяжутся одинаково. Там один ряд только у них будет отличаться. С 1 по 7 ряд белая деталь и рыжая деталь вяжутся одинаково с 1 по 7. Сделайте себе заметочку, что надо будет провязать еще одну такую деталь. Вот начинаем белую. В кольцо амигуруми 4 столбика. Воздушная петля, ниточку затягиваем, поворот, 2 ряд, прибавка, 2 столбика, в крайнюю петлю прибавка, воздушная петля, поворот, 3 ряд, 2 прибавки, два столбика, 2 прибавки, воздушная петля, поворот, 4 ряд, прибавка, 2 столбика, прибавка, 2 столбика, прибавка, 2 столбика, в крайнюю петлю прибавка. Воздушная петля, поворот, 5 ряд, столбик, прибавка, 2 столбика, прибавка, 4 столбика, прибавка, 2 столбика, прибавка и 1 петля, воздушная петля, поворот. 6 ряд, 18 столбиков без изменений, воздушная петля, поворот, и 7 ряд в обратную сторону тоже провязываем 18 столбиков. Теперь, не поворачивая работы, по торцу провязываем 11 столбиков, 5 по стороне, 6 вот в эту петлю и 5 снова по вот этой стороне до открытой петли. Делаем воздушную фиксирующую петлю, ниточку обрезаем
И провязываем еще одну такую рыжую деталь. Вот у нас получается с 1 по 7 ряд у нас одинаковые, но нить уже не обрезаем, а будем связывать их вместе. А эту детальку мы еще раз обвяжем черной пряжей, отступая от хвостика вправо. В 11-ю петлю буду вязать 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот она у меня 11-я. Начиная с нее же, по кругу провязываю 29 столбиков. В первую петлю делаю соединительный столбик, воздушную фиксирующую, ниточку обрезаю. Я связала с 1 по 7 ряд ухо рыжей пряжей точно так же, как вязала вот белой пряжей. Это ухо на ряд получается меньше вот этого, потому что черным здесь еще один ряд обвязывали. Теперь укладываем части вместе. Количество петель у них одинаковое, поэтому нам надо провязать петля в петлю все части, обе части, и оставить нить для пришивания ушка. Теперь ушко надо пришить. Пришиваем. Вот у нас ряды идут вдоль, а эти вот так поперек. Прикладываем к этому месту, где вот они на перекрестке получается. Вот. И пришиваем, захватывая обе полупетли уха. Пришиваем ко второму, первый ряд, ко второму рыжему ряду. Вот я уже ухо пришила, смотрю, чтобы симметрично пришивать. Сначала пришиваем с одной стороны, вот здесь до конца получается. Теперь смотрите, если оставить ухо так, то оно у нас будет или заваливаться вперед, или сильно отклоняться, выворачивать назад. Поэтому мы нить не обрываем, разворачиваем работу. И теперь, прихватывая здесь, вот между крайним и предпоследним рядом, вот так. И вот это вот, этот ряд, который у нас, вот он параллельно идет, первый, вот он второй ряд, вот первый параллельный, прихватывая за него, подшиваем ушко с обратной стороны. Тогда оно красиво ляжет. Вернее, не ляжет, а будет красиво торчать. Здесь между рядами. И здесь вот этот ряд. Ну, здесь уже делаем узелочек. Такая вот мордашечка. Теперь я займусь подошвой. У меня вот эта стелька, она до 47 размера. Большая. И достаточно широкая. Бывают узкие стельки. Я прикладываю подошву, которая мне нужна будет. И следует ее обрезать, эту стельку, но прикладывать не вот так вот к концу, к пятке, где-то посередине, чтобы вот эта вот выемка была посередине ножки, как у нас. Иначе, если мы вот так сдвинем, здесь будет неправильно. Теперь нужно это все дело отметить и обрезать.
Теперь подошву нужно обшить. Она у меня достаточно такая мягкая, и обычная иголка легко справляется с этой задачей. Обшить таким, я не знаю, как правильно называется этот стежок, но вот чтобы вот эти вот краешки такие были по бокам. Обшиваем где-то, наверное, в полсантиметра, может быть, чуть поменьше. Весь тапок по контуру. Теперь беру кусок плотного какого-то материала, обвожу контур и вырезаю стельку. Теперь нужно приклеить стелечку к подошве. Я воспользуюсь горячим клеем. Подойдет любой клей. Но если горячий клей, не забывайте распределять, чтобы там кусками он не лег на подошве. Стелечка подклеена. Беру свою звериную мордочку. Теперь ее нужно ровненько приложить к подошве. Я воспользуюсь вот такими вот фиксаторами канцелярскими. И будем обвязывать. Соединяю ту ниточку, которая у нас осталась от вязания мордочки, с клубком. И теперь нам нужно будет по периметру обвязать мордочку, пришивая к подошве. Мы обшивали подошву, и вот у нас вот эти вот полосочки, штрихи. Прихватывая его и прихватывая петлю от мордочки. Где-то у нас это будет, здесь достаточно широкие мы делали стежки, где-то в 2 стежка, где-то в 1. Просто на глаз распределяя так, чтобы у нас не фалдило и хорошо ложилась мордочка на сам тапок. Допустим, здесь у меня, здесь будет 2 петли в одну эту вот арочку. Этот узелок, потом ничего страшного, я его запрячу вовнутрь. Следующий вот у меня 1 петля в одну арочку. Здесь вот тоже вот у меня получится 2 петли в одну арку. А в следующую 1 петля. Здесь не принципиально, мы просто крепим. Соединила обе части, и вот у меня вязание оказалось уже по подошве пустой. Здесь тоже нужно обвязать столбиками с 1 накидом. Точно так же где-то в 1 петлю провязываем в 1 арочку, где-то в 2. Смотрим так, чтобы не фалдило. Зачем мы это делаем? Чтобы укрепить вот эту вот часть подошвы. Сейчас провяжу немножечко и покажу. Мы вот так вот завернем сюда и прошьем. Поэтому, чтобы здесь вот эта вот планочка ровненькая была. Заворачиваем потом. Сначала сейчас обвязываем, потом покажу. Нам надо будет прошить подошву. Обвязала столбиками с 1 накидом. Оставляю длинную нить для того, чтобы теперь пришить эти свои столбики к подошве, чтобы мне хватило. Заворачиваю эту дорожку, которую связала, сюда вовнутрь, и вот так на прокол прошиваю тапочку.
Там, где клей у меня горячий, помните, туговатая иголка идет, но ничего, можно прошить. Если у вас какой-то был другой клей, вам будет проще. Если это был клей Момент, скажем, он мягкий. Теперь я буду укреплять саму подошву. У меня очень хлипкая эта подошва, и мне нужно ее чем-то укрепить. Подойдет очень плотный какой-то материал. Подойдет кусок кожи. У меня вот голенище от старых сапог. Я вырезала кусок и вырезала кусок по подошве. Теперь на горячий клей-пистолет я приклею подошву к тапку, вот эту кожаную. Подошва приклеена, и хоть я очень этого не люблю, но все-таки мне придется прошить теперь уже эту свою вставочку кожаную уже к самому тапку. Закрепила ниточку и точно так же, как обшивала стельку, но уже соединяя все части, прошиваем по периметру тапочек. Здесь я прошила через все части, а здесь буду прошивать только прихватывая петли вот этого канта, который у нас образовался, когда мы соединяли первый раз подошву с мордочкой, и вот эту свою стельчку кожаную, только две. И последний штрих. Я теперь хочу вставить сюда еще пушистую стельку. У меня вот такие вот стельчики есть. Беру свою заготовку, также прикладываю и обрезаю, но только обрезать надо уже чуть-чуть поменьше, чем вот это вот у меня стелечка, чтобы хорошо встал тапок, вернее стелька вошла в тапок. Вырезала вот эти вот лишние махрушки, которые торчат некрасиво. Я их тоже подрежу. Стелька у меня достаточно плотная, жесткая. Ее можно не вклеивать. А можно и вклеить, смотрите на ваше уже усмотрение. Вот такой тапок получается. Можно подклеить, чтобы не шлепало, практически немножечко клеем здесь. Тапки готовы. Я думаю, что это будет прекрасным подарком в наступающем году, году тигра. Рыжие уютные кошки на ваши ножки. Всем спасибо за внимание. До новых встреч!